Небо внимательно, ему нельзя лгать. Понимаешь, нельзя. Оно имеет без времени больше, чем друг, враг, случайный прохожий, отец или мать. Другие приоритеты и стремления. Смысловая вселенская рать каждого, кто ищет ответы, имеет сомнения. Небо — это всегда помощь каждого сына и дочь. Нужно и важно ему оправдать. Оно никогда не спит. Такая у него работа — менять внешний вид. От штиля до молнии в грозах нет масштабнее воза, чем нести естество. В синем подоле чувственных туч спрятаны слезы, судьбы, века поколения, несгоды напасти, ощущение в том, что человек абсолютно любой масти, в рабстве он ли свободен, могуч и зыбуч по Шрёдингеру, все в нем ластится от первого причастия до последнего вдоха, суетой бурлящей толпы до полного безучастия. Рев, грохот, радость. Вы когда-нибудь замечали, что облака похожи на нелепые фигуры, на людей со странными носами или ушами, на причудливых усатых самов, старцев косматых, огромных алых китов? Целительный космос акупунктуры кроется в меридианах Земли. Детьми мы по нему гадаем в созвездие, любовью пьяные великаны, в широте открытого сердца рассвете плывут мечты караваном в океанские сети, меняя корабли и порты на взрыв аорты, первородный крик. Каждому небо дарит цветы и неповторимый лик. Кисти красками плодоносят прямо в событийный мольберт. Леса из белых пушистых сосен пишутся письма, рвется конверт в рождении и смерти, при острой необходимости, весной и осенью. Солнце неизбежно привносит лучи. Это небо каждого из нас. Внутренняя быль и небыль, непостижимость душной круговерти, куда бы ты ни шел, внутри и вне, где бы ты ни был, следствие видно везде, оно тебя достанет, настигнет, буквально, абсурдно, врезаясь хорошо или плохо. Если взлетаешь и трудно, знай, оно тебя все равно принимает. Ему категорически нельзя лгать. Когда устал идти и сильно хочется спать даже так, да, это совесть и возможность прийти, себя обрести и вновь убежать. Кружиться по небу, от бессилия ложиться в кровать, сладким молочком окропляя сон, слепая глаза, где в верницах воплощений мы видим себя сквозь иллюзии и миры. Точно снежником мы проносимся с Альпийской горы. После урока полета мы всегда необратимо падаем, больно, ударяясь об утро, мухой бьются в окна дни побратимы. Здравствуй, небо мое любимое, в свой чертог меня забери, заверни в полотно укуты. Хочу парить твоим пилигримом и лететь туда, где не было пространства земного уюта. Наконец-то чувствую счастье быть уязвимым. Спасибо большое, ребята. Заканчиваем наш вечер. Приходите там еще. На следующий вечер будет в феврале. Йоу.